Знаешь, стоит только написать, и я сорвусь из города и мира, из изумительно пустой квартиры, из ледяного морга, как бы ни был я разодерган новостями и работой. План предельно отработан. Я сорвусь в одно мгновение, если попаду под настроение исключительно сегодняшнего времени. Суточная жизнь — наш краткий миг длиною в вечность. Прыжки по граблям в союзе с безупречностью всего, что действительно бывает важно. И клянусь, готов я быть отважным, терпеливым, красочным сатиром этой крайне странной нашей жизни. Я пожизненно неприкатлив в общении и действиях. Я ничего не жду. Точнее, жду, но безопасно для тех, кто не согласен с переменами историй. Я не лезу в территорию, ведь прав, как обычно, не имею. Но я уже привык, смирился. Но ты пиши, когда холодно и жарко, сорвусь на самый дальний угол парка, пропитанного четырьмя следами, живыми с призраками и часами, что часто повторяются во снах. Сорвусь и окажусь на поднятых мостах в любое время дня и ночи. Я точку наделяю многоточием. Давно на старте я.